Отец Небесный, Творец сущего всего в проявленном и непроявленном мире. Молю Тебя о благословении вершения молитвы, что по воле Твоей сотворяю я. Боже, помилуй меня, не откажи мне в милости и помоги справиться с тяжелыми задачами, непосильной ношей, рухнувшими на мои плечи. Молю Тебя о заступничестве, сохрани меня от всех видимых и невидимых врагов. Отведи от меня все промахи и трудности проблемные. Веди и направляй меня туда, куда мне нужно двигаться. Господь, научи меня выполнять Твою волю, чтобы она стала реальностью в моей жизни. Дай мне мудрости, чтобы познать Твою волю, и дай мне силы, чтобы следовать ей. Молю Тебя и за тех, что зло задумали против меня. Помилуй и вразуми слепцов, направь взоры их от страха и злобы к любви Твоей бесконечной. Аминь.